Попросил чудо-чая оценить скибиди туалетов. Посмотрим, как он справится. О, Валера. Как мне известно, это первый скибидист, который появился на этот свет. Ну, зубы у него ничего тогда, конечно, красивые. Миллион туалетов из 5 зубов. Джимми! Что у него с рожей? Очень красивый. Просто, ну вот, просыпаешься утром и хочется видеть его рожу. Просто прекрасно. Это шедевр. Победитель! Какой-то он грустный. Такой, сел на туалет, задумался, плачет, вижу. Это минусик. А за плюсик идет его красная штука на на груди. Вот, она, конечно, вау. Ва! Знакомьтесь, это Боба, это его друг Биба. Ой, там вроде по-другому поется.